Всем привет, с вами Денис Кожар. В этом видео рассмотрим, как смоделировать вот такой вот камин. У одной из моих учениц возник вопрос, и поэтому решил записать видео. Если вы хотите больше интересных видео, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии, ставьте лайки. Так, начнем. Самым первым делом я нашел изображение как можно в большем разрешении, чтобы я мог видеть вот эти вот все детали, которые здесь есть, чтобы, соответственно, их замоделить. Дальше открываем 3D Max, проверяем, какие у вас единицы измерения, так как моделить нужно в нормальных, адекватных единицах. У меня сейчас стоят сантиметры, также это могут быть миллиметры, кому как удобней. Пропорция изображения, если я не ошибаюсь, 3000 пикселей на 2000, поэтому я сделаю 300 на 200 сантиметров. Это тоже очень важно, чтобы изображение не было растянутым. Так. Дальше, как вы видите, оно ужасно выглядит. Все это из-за того, что нужно перейти в настройки видового окна, и здесь качество текстур увеличить до максимума, ну или не до максимума, до тех значений, которые устроят вас. Я поставлю у себя 4096 пикселей во все значения. Ну вот, как вы видите, изображение уже гораздо лучше. Я могу видеть вот эти детали, они не сильно смазаны. Дальше нужно отмасштабировать данное изображение, и я в качестве пропорций, в качестве ориентира даже возьму размеры данного кресла. Обычно кресло или диван где-то может быть 90 сантиметров в высоту. Соответственно, да, чтобы более наглядно видеть, стоит включить X-Ray мод или прозрачность у объекта. Я делаю это горячей клавишей Alt-X. Если по умолчанию у вас клавиши не изменены, то тоже должно сработать. Но в последних версиях 3D Max, у меня во всяком случае было так, всегда стояла кнопка здесь By Layer, и я не мог просто нажатием клавиши сделать его прозрачным. Мне приходилось всегда заходить сюда и здесь ставить галочку See Through. Вот так вот. Но чтобы убрать применение свойств слоя к объекту по умолчанию, оставлять свойства объекта, надо убрать вот эту галочку Default by Layer for New Nodes. Когда я ее убрал, у меня эта проблема ушла. Неудобство даже, правильно будет сказать. Дальше я масштабирую данное изображение. Приблизительно подгоняю, чтобы вот мое кресло было где-то так. Потом это в самом интерьере еще будет подгоняться, масштабироваться. Поэтому приблизительно размеры мы соблюли. И теперь можно двигаться дальше. Всегда перед тем, как начинать моделировать, стоит пару минут прикинуть свои действия, вычленить главное и начинать с больших объемов. В данном случае я вижу, что могу взять, обвести вот этот вот профиль и потом пустить его по прямоугольнику. Дальше вот этот объект уже вспомогательный, больше декоративный. Его я во вторую очередь сделаю, ну и потом продолжу здесь. Начнем. Я зажимаю Ctrl и правый клик мыши делаю, чтобы вызвать вот эту панельку быстрого доступа, чтобы сюда далеко не лазить. Так мне быстрее.
И здесь я начинаю обводить вот этот вот профиль. Если зажать клавишу Shift, то можно делать прямые линии гораздо легче. Так. Смотрите, здесь такой момент, линия круглая, мы ее сделаем с помощью настроек и изменения вида точки. Поэтому я здесь оставил прямым. Сейчас просто грубая обводка, более такие приятные и сглаженные формы мы будем создавать потом. Так, здесь не совсем хорошо видно, но пускай будет вот таким вот объект. Так, здесь просто прямая. Видим, что изображение не идеально. Здесь есть свои искажения. Мне кажется, что в жизни он был бы прямой, без таких непонятных изгибов. Так, и здесь какой-то еще внизу рисунок. Но у нас этого сильно видно не будет, поэтому здесь мы очень детально низ моделить не будем. Так, готово. Дальше, как я и говорил, я также зажимаю правую Ctrl и правую клавишу мыши, делаю прямоугольник, подниму его вот сюда. И теперь, применяя модификатор Sweep, можно выбрать свой профиль, и я выбираю данный. Здесь я поставлю, чтобы он начинался сверху, и надо отразить, поставить галочку, так как он у нас шиворот на выворот был. Дальше я на секунду поставлю паузу, поставлю цвет более приятный. Продолжаем. Дальше я вижу, что вот это вот не какое-то непонятное сглаживание, которое мне вообще ни к чему. Чтобы его убрать, я здесь снимаю галочки Smooth Selection и Smooth Path. Вот, так выглядит гораздо лучше. Также сразу поставим Generate Mapping Coordinates. И эту галочку я уберу, она мне сейчас не нужна. Это дает текстурную сетку, автоматически генерирует для него. Дальше. Теперь можно вот эту линию проработать, то есть сделать сглаживание, допустим, здесь. Да, кстати, важно сразу сказать, что перед тем, как начинать моделить, стоит также выбрать, каким видом сглаживания вы будете пользоваться. То есть вы либо делаете низкополигональную модель, и она идет под модификатор сглаживания Turbo Smooth или какой-нибудь еще, либо вы сразу моделите в высокополигональную модель. В данном случае я буду делать сразу высокополигональную без использования модификатора Turbo Smooth. Здесь в настройках линии сделаю chamfer. Так, тут можно филетом вот так сделать, более округло. Здесь то, что я говорил, мы будем использовать Bezier Corner. И дальше вот таким вот образом делать вот эти округлые очертания. И, как вы видите, сейчас линия ломаная такая. Это неприятно выглядит.
Для того, чтобы это исправить, я перехожу на вкладку Interpolation и ставлю Adaptive. Дальше здесь тоже можно сделать chamfer. Сделаю его побольше. Вот тут также Bezier Corner. И, наверное, вот где-то такую форму сделаю. Дальше тут тоже. Так. Сейчас действия будут довольно похожие, поэтому можно смело кто понимает, в чем дело, ставить скорость повыше. Дальше здесь тоже можно вот так вот сделать фаску. Здесь. И здесь небольшое. Так, и внизу тоже я для этих точек сделаю небольшую фаску. Так, и если мы посмотрим на вот эту модель, она уже довольно приятно выглядит. У нас здесь есть такие фаски небольшие. Здесь вот есть эти округлые очертания. Как по мне, выглядит здорово. Дальше здесь я добавлю модификатор Editable Spline. И посмотрим размер объекта. Я сомневаюсь, что камин такой узкий, поэтому изменю. Так, во-первых, все точки сделал corner, то есть угловые, и изменю ширину где-то так, наверное. Да, хорошо. Будем двигаться дальше. Сейчас я вот этих, во-первых, сейчас Plane, Object Properties, Freeze, и убрать галочку Show Frozen and Gray, чтобы он не показывался серым, когда заморозим. Все, теперь я не могу больше выделить этот объект, он мне не будет мешать при моделировании. Всю вот эту красоту я скопирую на всякий случай, если с этим что-то случится. Дальше эта линия мне тоже сейчас тут не нужна. Основную массу мы замоделили. Можно теперь это конвертировать в Editable поле. В центре, да. Вот эта часть мне не нужна. Ее можно было еще удалить, когда мы создавали линию. Но сейчас в учебных целях покажу одну функцию. Я вот так могу выделить все эти точки. И здесь воспользоваться кнопкой Make Planar и выбираю ось. Чаще всего наугад, но тут, наверное, Y сработает. Да, сработало, замечательно. Дальше по ширине, возможно, он чуть-чуть шире, поэтому я его сразу увеличу. Да, как-то так. Теперь здесь есть вот такой вырез. Да, и мы видим, что, наверное, он побольше идет вниз, поэтому я просто вот эту часть вот так вот увеличу. Да. Дальше можно, чтобы не моделить, когда объекты симметричные, не моделить по очереди вначале эту сторону, потом эту сторону, можно поступить следующим образом. В центре делаю Connect, дальше удаляю вот эту часть объекта, выделяю данные точки, на которых я хочу, чтобы отражался мой объект, и применяю модификатор Symmetry.
Он сработал, но не совсем как мы этого ожидали. Поэтому я нажимаю кнопку Flip, и объект появляется. Все, теперь даже если я уберу выделение с этих точек, модификатор Symmetry работает по-прежнему нормально. Вот эта кнопка показывает конечный результат. Так у нас есть только эта половина, а это отражается. Дальше у меня есть такой вырез, поэтому он где-то здесь. Connect, видите, что линия не прямая. Вот как она выглядит. И с помощью, опять-таки, известного уже способа, вот это не сработало по X. Отлично. Можно теперь ее пододвинуть где-то сюда. И дальше можно еще одно ребро добавить. Так, подниму его сюда. Хорошо. И эти полигоны теперь можно удалить. Или можно сделать выдавливание внутрь. Вот таким образом я сделаю сразу побольше, чтобы было удобнее выделить те точки. Окей, вот эти все ненужное это удаляю. У меня теперь есть вот эти точки. И как вы видите, здесь небольшая каша внизу вышла. Поэтому, во-первых, я их сделаю сейчас ровными. А во-вторых, допустим, здесь должно быть 2 точки, а тут написано, что их 3. Видите здесь, да? Дальше тут какая-то ерунда может быть, поэтому, да, вот еще ненужный полигон. Так, выделяю вот эти точки, и теперь аккуратно смотрим, чтобы вот эти точки друг с другом не слились, вот как произошло здесь. То есть надо значение поменьше выбирать. Как вы видите, было 866, стало 863. То есть какие-то точки, которые друг на друга накладывались, ушли. Готово. Теперь можно продолжать. Можно вернуть их в то положение, на которое мы рассчитывали. Где-то, может быть, вот так. И здесь я сделаю просто плоскость. И потом эти два объекта можно сгруппировать. Кому нравится использовать multi-sub-object, можете без проблем использовать его, и тогда объекты присоединять друг к другу. Назначать разные ID у полигонов. Так, будем двигаться дальше. У нас здесь есть выдавливание. Я сейчас даже отодвину объект в сторону, чтобы лучше было видно. Так, вот здесь есть вот это выдавливание, поэтому я сделаю inset чуть побольше. Так вот, этот полигон мне не нужен, а эти точки теперь нужно совместить вот с этими. Вот так вот. Теперь я спокойно могу сделать выдавливание внутрь. Да, приблизительно так. Готово. И теперь стоит снять фаску. Вот сейчас я не могу выделить двойным кликом вот эти грани.
внутренний, поэтому я выделю этот полигон и зажатым контролом перехожу на Edge, и теперь они у меня выделены тогда становятся, и потом двойным кликом выделяю оставшиеся снаружи. Так. Теперь можно сделать chamfer, но, естественно, не таким большим. Я выберу квадратный, побольше, tension, изгиб сделаю поменьше значения, чтобы он был более округлый. Дайте я вам... Да, кстати, я сейчас зажимаю Ctrl-Alt и двигаю... И нажимаю на колесико мыши, и потом передвигаю мышь, чтобы вот так вот совсем чуть-чуть приближаться. Здесь я добавлю граней. Смотрите, что было бы, если бы я не менял tension. Видите, он был бы просто плоским. Когда я tension опускаю, делаю меньше, он становится более округлым. Теперь, если убрать сглаживание, то... Или поставить на чем только на здесь. Нет, вообще не хочу, чтобы оно было. Окей. Так. Ну вот, уже выглядит хорошо. Единственное, что здесь как-то не так. Угу. Когда делали chamfer. Сейчас я... Shift-Z, кстати, отменяет перемещение в интерфейсе. Так. Ctrl-Z. Да. До того, как я сделал chamfer, была выделена вот эта вот грань. И она испортила нам объект. Нам здесь в центре chamfer делать не нужно. Так, сейчас еще перепроверю. Ну да, вроде стоит там, где надо. Но вот эта вот грань откуда-то взялась. Ctrl Backspace или просто Delete, чтобы ее здесь не было. Так, хорошо. Вручную выделю эти три грани и эти. Так, и теперь можно делать спокойно chamfer. По идее, нам ничего не должно помешать. Настройки сохранились. Ура! Таким же образом делаю здесь выдавливание, но поскольку вот, допустим, здесь идет сразу выдавливание туда, можно, как inset работает, посмотрели, можно просто теперь коннектом показать, как это сделать. Вначале я создаю одно ребро, выравниваю его, так как когда здесь под углом, все ребра создаются такими же. Я сделаю его где-то здесь, размещу. И теперь, когда я буду создавать новые ребра, они уже создаются прямыми, а не под углом. Дальше можно было оставить так вот один коннект, и здесь дальше инсетом сделать
данные вещи. Но я сейчас буду действовать просто создавая ребра. У меня где-то толщина вот такая какая-то есть. Сделаю вот так. Дальше. Угу. Наверное, побольше можно отступ сделать для этой линии. Я 2 раза кликнул, чтобы выделить ее всю. И вот так вот отодвину. Да. Хорошо. Теперь здесь можно вот так вот коннектом. Правый клик мыши по стрелочке сбрасывает значение до 0 или до единицы, до минимального возможного. И поднимаю где-то здесь. Можно посмотреть точно. Да, где-то в этом месте. Так, это есть, это. И теперь просто выдавливаю внутрь. Так. Дальше я вижу, что здесь есть еще какие-то элементы. Их можно сделать тоже. Так, как это лучше сделать? Здесь выделяю только внутренние вот эти грани. Так, эти 2 сверху, 2 снизу. Теперь коннектом соединяю. Так, и попробуем сделать чемфер. Здесь обычный буду делать, просто чтобы задать толщину. Так. Готово. Пускай эти полоски будут такими. Может быть, чуть-чуть тоньше. Все, теперь зажатым Ctrl выделяю полигоны. Так, эти мне не нужны. Хорошо, и экструд. Вовнутрь. Готово. Так. Выглядит уже лучше. Здесь можно также фаску снять. Так, вот этого там видно не будет, поэтому можно удалить. Когда у меня выделены эти грани. Здесь. И можно внутри. Те, которые будут видны. Тут небольшая каша может выйти, так как не совсем все аккуратно сделано. Но сейчас делается больше на скорость. И поскольку какого-то сложного текстурирования тут не будет, можно допустить некоторую небрежность.
Опять-таки, я не говорю, что я показываю самый правильный, самый идеальный способ. Я просто делаю так, как в данный момент мне сейчас удобно. Всегда может найти человек, который считает, что его способ самый правильный. Ну, пускай. Так, здесь квадратный. Вот, что я и говорил про вот это место. Оставим, наверное, так. У меня нету желания сейчас там вот эти мелочи разгребать. В этом нету смысла. Так, выглядит неплохо. Детали здесь сделали. Теперь надо сделать тут. Здесь я просто возьму инсет. Опс. С такими небольшими значениями. Теперь с зажатым Ctrl перехожу на точки, нажимаю клавишу R, масштабирование, и вот так вот по оси Z уменьшаю их. Возвращаюсь обратно на полигонный и делаю экструд. Окей. Теперь зажатым Ctrl выделяю Edge опять-таки. Опять-таки, не отпуская Ctrl, с двойными кликами выделяю эти. И также здесь делаю chamfer. Окей. Хорошо. Основная часть сделана. Ура! Теперь таким же образом делается вот эта часть. Линии обвожу профиль. Здесь что-то непонятное, и я, наверное, начну вот отсюда ввести данный элемент. Как-то его вот таким сделаю. Сюда. Ctrl Backspace отменяет созданную ранее точку, если она оказалась неправильной или не в том месте. Ее всегда можно убрать. Тут я сделаю так. Сюда. Угу. Ну вот как, например, здесь. Наверное, сделаю вот так вот ее. И потом просто сглажу. Понятное дело, что не обязательно вот прям пытаться точь-в-точь идеально повторить. Делайте так, как вам нравится, так как на ваш взгляд выглядит красиво. Здесь. Ну и можно тут, наверное, еще какую-то небольшую сделать в завершение. Так, и уже известным способом Rectangle.
Так, поставлю его повыше, сюда, чтобы более наглядно видеть. Можно сразу применить sweep модификатор и изменять rectangle уже после того, как мы будем видеть объем, профиль. В данном случае он его, наверное, не так сделал. Надо отменить. Да, вот. Отменил отражение по этим осям. Все сразу стало лучше. Хорошо. Подвину его еще чуть-чуть сюда. По толщине вроде бы нормально, но вот эта часть, как я вижу здесь, она сильно не должна там где-то выступать. Поэтому можно вот тут вот просто всю эту часть вот так вот немножко сдвинуть. Здесь. Изменения будут проходить и тут. А дальше его надо выше поднять. Он у нас где-то здесь начинается. Вот так. Ну, естественно, больше внутрь. Потом не забыть, надо закрыть вот эту часть. И что мы видим? Надо его удлинить сюда. Так. Вот эту часть просто вот так вот. Готово. Дальше я поставлю на паузу, вот эти вещи все скруглю, потому что, чтобы не затягивать. Итак, довольно долгое видео получается. Так, основную часть я сгладил. Теперь здесь, я думаю, что можно сделать сам этот прямоугольник в ширину поменьше. Так. Данная часть выглядит немного толще, поэтому я здесь просто вот эту линию вот так вот передвину. Да, уже лучше. И еще. Да. Так это выглядит похожим образом. А здесь дальше вот эта вот линия не нужна. А эти две точки. Так, здесь все тоже корнер сделаю. Так. И поменьше. Да. Как-то так. Теперь, опять-таки, вот это все это подвину. Еще раз скопирую. На всякий случай подвину. Стоит сохраниться. И пришло время сделать вот эти детали.
Я не большой сторонник операции про Boolean, но иногда она реально экономит время, и я сейчас не хочу себе ломать голову, как эту штуку сделать, поэтому я просто уменьшу время, потраченное на создание данного объекта, и воспользуюсь булином. Здесь я коннектом подготовлю два ребра, чтобы геометрия не портилась дальше того места, где будет происходить сама операция. И теперь нужно просто сделать вот этот вот объект. Это я уберу сюда, но мне не нужно больше. Так, здесь это просто круг и прямоугольник. Сделал круг. Теперь прямоугольник. И поставлю его по центру. Вот так. Теперь их можно оба конвертировать в Editable Spline, то есть редактируемую линию, присоединить друг к другу. Теперь вот эти части не нужны, поэтому я не хочу с двух сторон одинаковую манипуляцию делать, поэтому просто удалю. Refine создает точки. Теперь, чтобы перемещать только по одной оси, нужно вот здесь вот в опциях поставить Enable Axis Constraints. И со включенной привязкой я эту точку делаю идеально под этой, выделяю, и эту под этой. Таким образом они у меня все друг под другом в середине. Это больше не нужно. Удаляю. Дальше здесь что мы можем наблюдать? Это немного ниже. Так, и почему-то здесь неправильные точки. Я их хочу угловыми сделать. Так, это я опущу сюда. Это пойдет где-то здесь. И теперь надо соединить с этой штукой. Для этого я сделаю еще одну точку. Это просто подниму. Вот так. Теперь я нажал тройку, выделил все. То есть выбрал вот эти все сплайны. И можно инструментом Trim удалить вот это вот ненужное. Готово. Теперь эти две точки надо сварить. Как я узнал, что их здесь две? Вот тут написано Weld. Дальше интерполяцию, Adaptive. Готово. И вот эту часть можно тоже сгладить вот так. Хорошо. А теперь просто отразить как копия. Attach. Присоединил эту линию. Выделю вот эти две верхних точки и вот эти две нижних. И их тоже надо сварить. Как вы видите, здесь 4, а должно быть 2. Все, готово. Можно переместить сюда. Так. Теперь применяю модификатор Extrude. Делаю какой-то объем и завожу в объект на
то расстояние, которое хочу, чтобы как бы эта штука была выдавлена. Так, ну, наверное, вот так вот нормально будет. Хорошо. Конвертирую в editable поле. Все это скопирую еще раз. Потом это все можно удалить. Гораздо легче удалить, чем вернуть то, чего уже безвозвратно испорчено. Так. Editable поле. Перехожу на вкладку сюда, Create. Здесь Shapes, Compound Objects и ProBoolean. Дальше выберу операция Union, объединить, и Start Picking. Выбрал эту, и все, готово. Вот она, эта штука, сделана. Как я и говорил, геометрия не идеальна, но нас устроит. Теперь это все конвертирую в editable поле. И будем двигаться дальше. Эти три объекта тоже можно сильно не заморачиваться, выдавить. Если уж геометрия немножко подпорчена, то облегчим себе жизнь. Так, немного меньше. Как копию и 2 штуки. Вот так вот. Пойдет. Посмотрим, как это сработает. Опять-таки ProBoolean. Union, Start Picking. Готово. Ну, не так уж плохо, как могло быть. Эту часть Convert to Editable поле можно было сделать так же, а можно не дурить себе голову и просто Inset. Так, и похоже его стоит сделать по ширине, как и это. То есть где-то так. Окей. Extrude. Готово. Теперь зажатым Ctrl 5 грани. Выделить это. Chamfer. Сделаю 3. Теперь вот тут вот так выделяю все. Дальше с зажатым альтом убираю ненужное. Здесь я не хочу делать. И на виде сверху также вот эти вот грани все тоже убираю. Таким образом у меня остались выделены только эти части. И теперь chamfer. Ну, как вы видите, он очень портит геометрию. Вот про что я говорил. Почему я не люблю булином пользоваться. Здесь уменьшу сегменты до 1. И совсем минимальную фаску. Как вы видите, она не идеальна. Вообще не идеально.
поэтому ее совсем маленькой. Окей. И, возможно, такой же прикол нас ждет здесь. Вот вам наглядный пример, почему по возможности стоит избегать операций Boolean, так как они очень портят геометрию. Так, и здесь тоже chamfer. Да, если я начинаю что-то делать больше, чем на 1, он начинает сильно ее портить. Фух. Большая часть работы сделана. Это можно как инстанс скопировать. Разместить где-то здесь. Вот так вот. Дальше тут он как-то обрезан. Вот по этой части еще можно... Давайте покажу еще один инструмент. Slice. Slice plane. Итак, я выделю, допустим, перейду на уровень точек. Прихожу вниз. И здесь нахожу инструмент Slice plane. Это такая плоскость. Как видите, она сейчас режет по горизонтали. Я хочу ее вот так вот повернуть. Нажимаю клавишу А, я включаю привязку по углу. И теперь ровно на 90 градусов по вертикали. Обрезаю вот где-то здесь, как на картинке. Да, где-то он после этой полоски идет. Нажимаю Slice. У меня линия создана. И теперь я могу вот эту часть удалить. Супер. Так. Большая часть, самое сложное, уже сделана. Да, видим, что здесь что-то со сглаживанием произошло, поэтому я выделяю все. И попробую это исправить. Автосмуth. Не работает. Ну ладно. Clear all. Да. Clear all. И, как вы видите, нету больше вот этой странной тени. Осталась верхняя часть. Тут я сильно много чего-то выделывать не буду. Покажу лишь основной принцип. Опять-таки, я верю, что вы более аккуратно сделаете данный профиль. Здесь тоже какой-то красивый, интересный, но я его сейчас делать не буду. И вот, стоп, тут останавливается, а здесь, как вы видите, идет без такого прямоугольного профиля. Здесь просто идет вот так вот профиль и выдавлен. Сейчас сделаем это. Rectangle. Convert сразу to editable spline. Вот это вот можно удалить. Sweep. Выбрали. Дальше. Вот так вот. Поднять вверх.
Да, просто вот эту всю вещь перемещу сюда. Только она почему-то не хочет этого делать. Куда ты улетаешь? Привязку. Так, по оси Z есть. Теперь по этим двум. Вроде ровно. И теперь эту линию вот сюда. Так. А можно даже... Вообще их надо сгладить, но вы уже знаете, как это делать. Поэтому я сейчас останавливаться на этом не буду. Так. Все это конвертировать в editable поле. И просто взять вот эти точки, переместить, так, чтобы это совпадало тут. Супер. Так. Ну и таким же образом дальше вот это все продолжается. Здесь точно так же булином можно вырезать вот этот вот профиль и не профиль, а ну, эту декоративную часть. А здесь, что я и говорил, тут идет просто какой-то... Ой. Здесь идет просто какая-то линия. Сейчас вообще не такую делаю, просто чтобы показать. Да. Extrude на какое-то значение. Поворот. И сюда ставится. Ну как и на изображении. И дальше это уже конец. Я думаю, вы справитесь. Надеюсь, это видео было вам полезным. В таком случае пишите комментарии, делайте свои предложения. Их можно оставлять по ссылке под видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. С вами был Денис Кожер. До встречи в следующих видео. Пока-пока.